Всем доброе утро. У нас понедельник. Вот девочка впереди бежит, я тоже спешу домой. Старшая дочь сегодня уезжает в лагерь. И мы сейчас ее повезем к автобусу. Будет возможность, поснимаю. Едут все 10 классы со школы. Ну, то есть им там весело будет. Едут они в район, ну, где-то час, по-моему, до Гамбурга. Вот, я ее уже собрала. Там покушать с собой. В общем, про лагерь потом подробнее расскажу. Хлеб, вареные яйца, сосиски, помидоры. Там снизу еще пицца, шоколадка, сыр. Горячие бутерброды, уже не горячие. Роллини такие вот. Рулетики и паштетики. И лекарства. Вот. И доложила еще огурчики. Всем приветик ближе. Мы уже едем в школу. Там должны быть автобусы, которые забирают детей. Вот такая сумка получилась на 5 дней или на 4. И еще рюкзак с едой. Вот так вот выглядит школа. Большой внутренний двор для детей, где они на перемене проводят свое время. Там паркуют велосипеды. И на каждой перемене они обязаны выходить на улицу. Вон дети играют в теннис или что-то, или в мяч какой-то. Вот. На другой стороне находится спортзал, вот это вот, такой большой, огромный. И, по-моему, за спортзалом тоже есть площадка еще. Вот. Ну вот дети грузятся в автобус. Большой такой. Вот такая вот большая школа. Но дело в том, что тут школа и полздания школа, полздания гимназия. И вот получается через дорогу. Вот тут тоже спортзал. И вот это все спортзал для детей. Вон стоит автобус, скоро уже будут отправляться. Ехать они будут примерно 5 часов. Ну, я так понимаю, с одной остановкой или с двумя, ну, что-то такое. Вот так выглядит школа с другой стороны. Это со стороны остановки. Вот здесь сразу вот остановка, и детям удобно приезжать. Вот трамвай ездит и, по-моему, автобус. Или автобус с той стороны. Ну, в общем, как-то удобно тут у них все. Наконец-то пришла весна. Смотрите, все порасцветало. Сколько цветочков, сколько одуванчиков. И одуванчики такие крупные. Это я. Привет. Привет. Сейчас еще одуванчиков поснимаю. Покажу вам, какие они большие. Смотрите. Огромные. Вот любопытная собака. Вот все ему надо. Видите, что делает? Стоит на задних лапах, потому что ему плохо видно.
Огромные. Ну, смотрите, они почти на всю ладошку. Огромные просто одувашки. Ну что, мы уже едем домой. Вон забрали вот такие вот стулья на дачу. Нам надо как раз возле зеленого столика, там где вишни растут. Вот, по поводу лагеря. В прошлом году у меня дочь уже ездила в лагерь. Они ездили, правда, в прошлом году были на острове. И система лагеря в Германии и в Украине, она отличается, сильно отличается. Например, в прошлом году, как и в этом году, собственно, детей кормят только завтраком. Кто не знает, в Германии завтрак – это колбаса, сыр, масло, нутелла, чай, кофе. Все, в принципе. Это такой завтрак и, в принципе, такой же ужин. Но в лагере в прошлом году кормили только завтраком, в этом году тоже только завтрак. Там в какой-то один день будет ужин, потому что собирали деньги за лагерь, и получилось, что денег немножко больше, и чтобы деньги не возвращать, то детям купят ужин. Все, мы уже дома. Да, расскажу вам историю по поводу лагеря. Значит, в Германии в детских лагерях дети питаются только завтраком. Но, по крайней мере, было так в прошлом году, и в этом году тоже так. Вот эти вот лагеря, это организовывает школа. Причем я смотрю, что это все школы так организовывают, что классом везут детей куда-то в лагерь. Раньше, насколько мне рассказывали, то детей возили за пределы Германии, в другие страны, там на недельку, на 5 дней. Ну, на 5 дней в основном они едут. Вот, но потом началась пандемия, потом сейчас, как сказала учительница, не очень стабильно, поэтому безопаснее находиться в пределах Германии. Вот, как в этом году будет? В прошлом году было не очень интересно, честно говоря, и моей дочери не понравилось, в общем-то. Потому что организация досуга – это такое чисто символическое название в лагере. Но я надеюсь, что в этом году будет интереснее. Они будут жить на территории развлекательного центра, ну, с аттракционами, с качелями, с вот этими всеми такими развлечениями. И на этой территории там есть домики, и они будут в этих домиках жить. Так, что я рассказывала? Да, и в прошлом году на территории, они были на острове, и на этом острове не было больше никаких ни развлечений, ничего, кроме того, что там были домики посреди острова, посреди леса. В общем, такое. Я думаю, что в этом году будет интереснее, потому что они будут на территории развлекательного центра, и там один день им даже разрешат на всех аттракционах покататься, а в другие дни их будут вывозить там в Гамбург. Ну, в общем, какая-никакая, но программа в этом году есть. Вот. И на территории вот этого развлекательного центра, естественно, что там много кафе, ресторанов, всяких киосков с сосисками. В общем, можно найти еду, потому что в прошлом году на этом острове негде было купить ни еду, ни магазина, ничего не было. Вот что утром им дали, колбаса, сыр, вот это и все. А как там остальной день дети должны питаться, в принципе, никто об этом не заморачивается. Вот. Первый раз у меня старшая дочь поехала в лагерь, когда ей было 7 лет. У меня был страшный стресс, паника. Вот, и я пошла к школьному врачу, ну почти, да, я пошла к школьному психологу поговорить о том, как мне страшно, что у меня дочка без меня едет в лагерь одна, ей 7 лет, она такая маленькая, как она там будет.
В общем, я очень долго рассказывала психологу свои психологические проблемы, на что она мне сказала. Знаете, говорит, я так запомнила эту фразу, она говорит, вы знаете, это вы боитесь, потому что вы себе напридумывали много страхов. А вот ваша дочь, она ничего не боится, она даже об этом не думает. Я тогда такая вышла, говорю, что вы думаете, стоит ей ехать? Но я понимаю, что лагерь это очень важно для социального развития ребенка, для его адаптации в мире без родителей, да, но это я все понимаю, я сама была в лагере с малых тоже лет и все такое, и всю жизнь провела в детских лагерях, и работала потом в детских лагерях вожатой и воспитателем, но на тот момент мне было страшно, потому что я такая мама, что у меня дети должны быть возле меня, или хотя бы я должна понимать, что они максимально в безопасности, и все будет хорошо, и какие-то гарантии мне для этого надо. В общем, вы поняли, безопасно только рядом со мной. Если где-то вдалеке от меня, то я уже на нервах. В общем, тогда у меня дочь 7 лет первый раз поехала в лагерь. Когда она приехала, я тут вся на нервах, встречала ее на вокзале, там, как там у меня ребенок без меня была. Тогда она поехала, по-моему, на 2 недели или 16 дней, ну что-то такое. И я ее встречаю, и она только с поезда выходит, я говорю, ну как, ну что, ну скажи мне, она мне говорит, мама, значит так, мы сейчас едем домой, ты мне постираешь вещи, и я еду на следующую смену. Я помню, я в шоке была. В смысле едешь? Я только тебя дождалась. Наконец-то ребенок домой приехал. Она говорит, нет, я поеду еще, мне понравилось. В общем, так она стала ездить по лагерям. В принципе, я немножко успокоилась. Когда моя младшая дочь захотела ехать в лагерь, то у меня опять накрыла второй волной паника, истерика. Но я не смогла ее отпустить уже. И у меня была такая возможность, и с младшей дочерью я поехала в лагерь вместе, и я работала воспитателем, а она была в отряде. Да, вот такая вот история. После этого не получилось больше ездить. Не, после этого мы ездили все вместе в лагерь, но там было такое, что база отдыха, и я жила на территории базы отдыха, дети жили со мной, но ходили, в отряд к детям, то есть другие дети, которые приехали без родителей, они жили как бы на этой же базе в номерах, в комнатах, да. А я приехала с детьми, поэтому дети как бы спали со мной, но целый день были с детьми в лагере. На этой же территории, то есть у меня была возможность и пойти посмотреть, как они там и играют, танцуют, развлекаются, там были всякие поделки, вечеринки, я все снимала, иногда я не приходила, у них было что-то там такое, что я, в общем-то, с собакой отдыхала где-то отдельно от детей. Вот. В этом году младшая тоже собирается ехать в лагерь. Это для меня будет очередной стресс, потому что я все так же считаю, что она еще маленькая. И плюс, еще раз говорю, немецкие лагеря это совсем другое. И как она там будет. И, в общем, пока я стараюсь пока об этом не думать. Вот, за старшую я уже спокойна, потому что она уже второй раз едет. В прошлом году я так немножко тоже нервничала, как оно, что там будет. Но в этом году я уже более спокойна. Во-первых, она уже, повзрослее. Во-вторых, она в этом году едет с подружкой из класса. У нее есть подружка, в прошлом году не было. И в-третьих, вот оно как-то в этом году более цивильно. И как-то я немножко поспокойней в этом году. И плюс она уже как-то более адаптировалась и в Германии, и к общению с немецкими детьми, и ко всему остальному, и уже все это знает. И поэтому в этом году я немножко поспокойнее за старшую, за младшую я пока даже не хочу об этом думать, чтобы зараньше себя не накручивать и не нервничать. Боюсь, я где-то поселюсь рядом с лагерем, на всякий случай, мало ли что, мамочка рядом. Но вы поняли, такая я мама, нервная, переживательная, мне надо, чтобы дети были со мной, тогда все будет хорошо, я спокойна. Когда дети где-то далеко, я немножко на нервах.
Вот, мы уже приехали домой, старшая дочь написала, что у них уже первая остановка, ну, они где-то там на заправку заезжает автобус и могут пройтись немножко, там, докупить водички или чего, и подышать воздухом, ну, говорит, нормально, в автобусе не жарко, единственное, что, ну, я считаю, что это неправильно, и, ну, так не должно быть, она говорит, водитель курит в автобусе, и, естественно, что весь дым идет в салон, и почему дети должны этим дышать, мне не совсем понятно, потому что у меня, например, у нас в семье никто не курит, и, надеюсь, так и будет и с моими детьми. Но дело в том, что у меня старшая дочь, когда рядом кто-то курит, она чувствует запах дыма, она начинает кашлять. Вот у нее такая реакция на запах дыма от сигарет. Ну, как бы говорит, все хорошо, дети поют, там все хорошо. Но вот это водитель курящий, конечно, это не знаю, как это вообще... Почему дети должны пассивно курить вместе с ним, мне непонятно. Ну да ладно, это такое, мелочи жизни. Главное, что настроение у нее хорошее, погода пока хорошая, надеюсь, дождя не будет, чтобы они смогли больше погулять, больше отдохнуть. Я попросила ее поснимать там видеообзор домика и вообще где они будут, как там, что. Ну и для меня интересно посмотреть, и вам покажу, что смогу показать. Но, скорее всего, это видео уже будут после того, как она приедет с лагеря, потому что, ну, отправлять видео по интернету это очень долго, и скорее всего, у нее на это не будет времени. Вот. Она взяла с собой книжки, взяла с собой, по-моему, краски тоже брала, карандаши точно. Она больше любит рисовать карандашами. Вот, книгу взяла читать, ну, естественно, что наушники, там, музыка, все такое, ну, как обычно у молодежи сейчас. Вот, немножко необычно, конечно, мне, что одного ребенка дома нету, особенно это будет чувствоваться сегодня вечером, но я уже жду пятницу, когда она вернется. Ну все, на сегодня вот такой небольшой влог про то, как мы отправляли дочку в лагерь. Вот, будут какие-то новости по лагерю, буду, конечно, рассказывать, ну а основное видео про лагерь я сделаю, наверное, отдельно, когда она уже приедет. Все, на этом все. Спасибо, что досмотрели до конца. Всех люблю, целую. Все буде Україна. Пока-пока!